Всем привет, ребята, с вами, как обычно, я, Катя и Алиса. Она не может говорить, я зовут Лупа. И мы едем в автобусе, вот так вот. И почему мы начали запись? Алиса видела, как устанавливают облака. Хотя чисто теоретически, да. Ну, вообще, да. Облака — это небесные тела, типа звезд. Получается, это природное явление. Это как деревья. Оно само появляется. Но она видела столб, как устанавливают облако, да, Лиз? Видела такую типа опушку, которая типа там вот дым вот такой был, он там, ну короче, как Ну вообще, короче, ребята, подумайте, что это, как бы, ладно, все, всем пока-пока.